Обратился к нам мужчина на F30-320i 2015 года с мотором B48M. Говорит, в другом сервисе ему выписали страшный во всех смыслах список работ. Не буду озвучивать все, но там был такой пункт, как замена передней крышки ДВС, который как таковой в этом двигателе вообще нет. Мы провели полную диагностику автомобиля и выяснили, что вся проблема в заглушках балансировочных валов. Заменить их достаточно просто, быстро и дешево. Так что удалось сохранить финансы этого мужчины. Получилось вот такое короткое знакомительное видео, а о процессе работ смотрите в одном из следующих. На этом у меня все, а вы берегите себя и свои автомобили.